Организации Хлеб для мира, про которую сказала Татьяна, в странах в России и в Украине. Я немножко коснусь системы социальной работы в Германии. Она, немного, она сильно отличается от наших стран системы социальной работы. Дело в том, что в Германии всю социальную работу государство не занимается социальной работой. Есть такой принцип субсидиарной ответственности, то есть государство делегирует свои полномочия общественным организациям. И таких общественных организаций в Германии есть четыре. Вот Хлеб для мира является дочкой одной из этих четырех организаций. Традиционно эти организации представляют это церковные организации, потому что они были основаны 100, вот. Значит, организации основанные протестантской церкви, католической церкви, есть еврейская организация и одна секулярная организация, то есть не относятся ни к какой церкви. Вот организация Диакония, то есть социальное агентство протестантских церквей, оно было основано порядка 170 лет назад. Вы можете представить какой-то исторический период, то есть эти организации на самом деле это конкурс. То есть организации могут заявляться перед правительством, что они готовы выполнять ту или иную социальную работу. А на самом деле правительство делегирует уже порядка в 170, лет, 170 лет социальную работу, делать, значит, осуществлять социальную работу в различных сферах, начиная с детских садов, кончая за уходом за пожилыми, таким, таким, такой неправительственной организации. Вот представляете, значит, есть четыре огромных э, организации, которые делают социальную работу. Организация э, Диакония, которая является вот э, организацией протестантских церквей в Германии, у нее есть э, свое агентство, которое осуществляет э, международную деятельность. То есть международная деятельность э, международным социальным агентством является хлеб для мира. То есть э, вообще принцип э, я уже сказала, что организация была основана 170 лет назад. За, эти, за это время, конечно, оно, только церковь сохранилась, по сути дела, только в названии организации. И хотя она возглавляется главой протестантской церкви, в ней работают в основном люди, не имеющие отношения к церкви. Но, тем не менее, вот слово церковь и отношение к церкви как к структуре, уважаемой структуре, оно до сих, до сих пор сохраняется в Германии. А хлеб для мира, значит, как сказала Татьяна, работает в порядка в 90 странах мира. Но наши страны, я имею в виду, извините, страны бывшего Советского Союза или страны Восточной Европы, они не относятся к сфере деятельности, по сути дела, хлеба для мира, потому что хлеб для мира работает по развивающему развитию в странах так называемого глобального юга. То есть, спасибо большое. То есть в странах, которые, где действительно борются с бедностью, в странах Африки, Азии, Латинской Америки, хотя наши страны уже, так сказать, относятся к полуразвитым странам, развивающимся странам, и Россия уже относится, например, к развитым странам по классификации, международной классификации, хлеб для мира не уходит из наших стран. Он начал работать в странах Восточной Европы в 1996 году, но эта организация, несмотря на то, что это огромная организация, можете себе представить, офис вообще в диаконии работает порядка 470 тысяч сотрудников в Германии. В хлебе для мира работает, как в офисе, работает 3 тысячи сотрудников, в основном на страны, на страны Азии, Латинской Америки и Африки. У нас в Европе они осуществляют порядка 16 проектов. Значит, это Россия 10 проектов, Украина и Молдова. И я очень рада, что вот организация благополучия детей входит теперь в число партнеров Украины. Потому что в Украине, поэтому, потому что до этого дек, они старое название "Хлеб для мира" работала в Украине, работала она с вашей церковью, но, к сожалению, так сказать уровень прозрачности работы был неудовлетворительный, и "Хлеб для мира", несмотря на то, что оно очень поддерживает такое долгосрочное партнерство, ушло из этой организации и вот нашло нового партнера два года назад и я надеюсь, что это партнерство будет продолжительным. И я еще воспользуюсь возможностью на этой конференции передать слова приветствия от автора методики, о которой мы будем говорить, Степпин Стоунс, которая сказала Татьяна, программы 15, которая вот сейчас успешно осваивается в Украине, Элис Вельдборн. Вы знаете, это женщина, которая придумала эту программу в 1996 году. Она сейчас используется активно больше чем в 100 странах мира и только 30, на 30 языков переведено ее пособие. И она вчера прислала письмо, просив меня передать приветствие вашей конференции и она будет очень рада получить ваше пособие на украинском языке, потому что которое будет распространяться я так понимаю среди украинской диаспоры во всем мире также. Вот. И передать, чтобы она просила передать самые теплые слова всем участникам и всем тем людям, которые занимаются, занимаются программой 15 в Украине. Ну и я как бы не буду говорить, вы знаете, наверное, что социальная работа включает разные аспекты. и очень важно конечно, является социальная работа с семьей. И хотя хлеб для мира помогает в основном людям, которые находятся в сложном положении. Семейная работа не является как бы работой, на которую, которая лежит в фокусе работы, допустим наших проектов. Принцип работы ⁇ Хлеба для мира ⁇ такой, что организация партнер сама предлагает идею проекта, сама предлагает проект, который является важным в социальной сфере данной страны. И я очень рада, что вот семейная, семейная программа, семейная вот работа по с, с таким вопросам, как профилактика ВИЧ-инфекции, профилактика насилия в семье профилактика употребления алкоголя, профилактика употребления наркотиков и другие вопросы, которые лежат в фокусе программы 15, вот они, как бы, тоже, вы тоже работаете по этим, по, по этим важным вопросам. И очень важно, я хотела бы отметить, что вот в политике «Хлеба для мира» является установление горизонтальных связей, то есть установление связи между организациями, работающими в разных странах, которые могут передать свой опыт, если он интересен для другой страны. И вот в данном проекте у нас есть такая передача опыта, вот видите, российско-украинского, от России-Украины. И хотя он происходил в такое тяжелое время, но мы, так сказать, вот... Констатируем, я не знаю как вы, но, судя по всему, все, что я вижу и слышу от вас, он достаточно успешен. Несмотря на то, что наши страны находятся сейчас в состоянии, как бы не очень, наши отношения достаточно сложные, политические отношения, но, тем не менее мы все понимаем что политика это политика а отношения между народами они должны продолжаться и то что вот эта программа которая успешно доказала свою эффективность в россии сейчас успешно доказывает свою эффективность правда мы об этом будем слушать э завтра в украине это лучшее доказательство спасибо всем